Останній дзвоник пролунав для учнів шкіл Сєвєродонецька. Урочисті лінійки, майоріли квітами, усмішками і навіть сльозами випускників. Та не в 11-й школі. Там цьогоріч 11-ти класників не було. Та натомість у школі навчається багато переможців усіляких міських, обласних та міжнародних конкурсів. Їх нагородили почесними грамотами і дипломами. Як зазначила директор закладу Надія Мурзенко, цьогоріч школі є чим пишатися на теренах виховання у своїх стінах справжніх патріотів. Науково-методичний журнал Освіта на Луганщині висвітлив на своїх сторінках роботи школи роботу школи з військово-патріотичного виховання через систему позакласної роботи. Ці слова підтвердили і самі учні, продемонструвавши творчий спортивний номер з елементами бою. Традиційне свято останнього дзвоника пройшло у Сєвєродонецькій гімназії. Здобутками багатьох своїх вихованців заклад теж може похвалитися. Та головна гордість і окраса – 23 учні 11 класу, які прийшли на святкову лінійку в останнє. Дорогі хлопці, уважаємо батьки і гості нашого праздника. Я поздравляю всіх, від імені педагогічного колективу з закінченням учебного года. Скоро прозвенит последний звонок для наших одиннадцатиклассников, для наших выпускников. Их у нас 23, 4 медалиста, одна золотая медаль и три серебряных. 80 процентов одиннадцатиклассников показали достаточный и высокий уровень знаний. Это очень хороший результат. Спасибо учителям за хороший успешный выпуск. Сегодня я волнуюсь, как всегда, выпускаем 11-классников, и всегда какое-то вот внутреннее волнение. Для гостей, школярів та випускників влаштували справжнє танцювальне свято. поздоровленнями, а точнее с питаннями, звернулись до выпускников наймолодшие учени. Вы знаете себя твердо, як старым знакомым, Чего славили за двойки в школе и дома. Конечно, ругали. А кого не ругали за двойки в школе? И родители вызывали тоже. Было, было дело. А кого не ругают? А, ну, а двоек много было? Или было много поводов огорчать своих родителей или самому огорчаться? Ну, двоек было немного. Были, но немного. <laughs> Ну и родители не огорчались, как бы понимали, что двойка и двойка, исправлять-то надо все равно. Вот когда уже исправишь, вот тогда уже более этот конфликт разрешается. И батькам выпускники было еще сказать и своим детям. Хотим пожелать вам, чтобы вы, конечно же, были счастливы. Ищите свой путь, ведь по своему пути идти легче, веселее и радостнее. Не верьте, когда вам говорят, что вы какие-то не такие. Слушайте только свое сердце. Доверяйте себе. Любите себя. Уважайте себя. А мы как ваши родители, мы всегда будем вас верить, мы будем любить вас, оказывать поддержку. Вот и молиться за вас. Добрый путь, мы вас верим. Как же быстро традиционного вальсу от выпускники. Выпускники делятся своими эмоциями. Их, кажут, безлич. Загадывают наиболее шумедние моменты. У нас класс очень дружный. Очень часто собирались. Очень часто куда-то выходили. И всех дней, наверное, даже не сосчитать. Конечно, наверное, самый будет запоминающийся – это выпускной. Потому что все-таки эмоции, энергетика тут просто, просто на высоте. Страшно перед ЗНО. Ну, радость, конечно. Уже последний раз в школу, получается, видим. Даже грустно как-то. А что тебе в школе запомнилось э, самое больше? Первый класс. Некоторые ну, смешные истории были с одноклассниками не раз. Учителя очень добрые. А какие, может быть, смешные истории? Ну, самые разные, когда даже когда репетировали вальс, ну, нужно было, чтобы мальчики выполняли поддержки. Нас поднимали, они в итоге таскали друг друга. Ну, это и был одиннадцатый класс. Ни капли не изменились с первого. На самом деле к вальсу мы готовились не очень долго. У нас постоянно что-то не получалось. То одна пара не может прийти, то две, то три. Но ну, в итоге за недельку подтянули, подтянули, кто не мог. В пол девятого вечера собирались, танцевали тут под дождем, когда только они собирались. И под крышами школы тоже танцевали, прятались от дождя. Какие бы пожелания у тебя были для э, следующего, вот, для следующих выпускников, которые сейчас 10 класс? Какие-то советы, может быть? Чтобы они не стремились быть одиннадцатым классом. и не хотели так быстро заканчивать школу, потому что в одиннадцатом захочется все это продлить, а уже все. Oh!